Следующие сенсорные кнопки работают в двух режимах. При однократном нажатии данная кнопка активирует экономичный режим. Также однократным нажатием этот режим отключается. При удержании кнопки включается блокировка кнопок. Отключается аналогично. Следующая кнопка при удержании включает режим отпуск. Если вы уезжаете в отпуск, холодильное отделение выключается, морозилка продолжает работать. Отключить функцию можно также длительным удержанием кнопки.